лесной полянке выросла поганка и лисичке рядом говорила: ты, между прочим, выросла не очень, да и без того некрасиво. Я поганка бледная, и к тому же вредная, бахрома и шляпка на месте. Моя ножка стройная, а я собой довольная, и вообще я тут всех прелестней. Да. Прибежал тут заинька, сел на пень трухлявенький и ответил заинька поганке: ты хоть и пригожая, только не хорошая. Чего? Вот теперь сиди как баланка. Нахал! Парень я приличный и люблю лисичку. Заберу лисичку, Лукошка. Ну, пожалуйста. И моим зайчоночком будет мне похлебочка. И пошел своей дорожкой. На лесной полянке плакала поганка, и стояла она неумытая. Только нам поганку, ну, совсем не жалко. Почему? Потому что она ядовитая, товарищ. Так, читаю.